склоняю свою голову перед вашим подвигом. Вечная память погибшим в этой войне, и пусть живут дольше наши ветераны. Касаясь трех великих океанов, она лежит, раскинув города, покрыта сеткой меридианов непобедима, широка, горда. И в час, когда последняя граната уже занесена в твоей руке, в сей краткий миг припомнить разом надо все, что у тебя осталось вдалеке. Ты вспоминаешь не страну большую, которую изъездил и узнал. Ты вспоминаешь родину такую, какой ее ты в детстве увидал. Клочок земли, прижатый к трем березам, далекую дорогу за леском, речушку со скрипучим привозом, песчаный берег с низким рудником. Вот, где нам посчастливилось родиться, где на всю жизнь до смерти мы нашли ту горсть земли, которая годится, чтоб видеть в ней приметы всей земли. И у мертвых безгласных есть отрада одна. Мы за родину пали, но она спасена. Но помнит мир спасенный, мир вечный, мир живой, Серёжку с малой Бронной и Витьку с Маховой. Серёжку с малой Бронной и Витьку с Маховой. Для меня это очень радостный и тревожный. Я впервые за брата столько лет не могли ничего, никто... Даже в весточке как. А сейчас для меня это, вы знаете, очень-очень большое вам спасибо. И тревожно мне, чтобы пусть вот эти вот дети росли такими же, как и был мой брат. Смелый. Везде шел и самолет, и обучал этих, под любой мост пройдет. На протяжении всех этих лет вы знали, что он герой. Знали. И только сейчас вы только получили награду. Только сейчас впервые. Большое вам спасибо. Дымилась роща под горою, а вместе с ней горел закат. Нас оставалось только двое. Из 18 ребят, как много их, друзей хороших, лежать осталось в темноте. У незнакомого поселка на безымянной высоте.